Он не дипломат, не разведчик, не эксперт. Идея мирного соглашения становится заразной. Он застройщик, гольф-партнер Трампа и человек, который еще вчера обсуждал стоимость пентхаусов, а сегодня судьбу российско-украинской войны. Многие сказали бы, что лучше с ним не контактировать, потому что Путин плохой парень. Я не считаю Путина плохим парнем. Он не просто парень из МАГА. Зеленский находится в очень сложной ситуации. Ему противостоит ядерная держава. Человек, которому Белый дом внезапно доверил важное поручение десятилетия – вернуть контакт с Путиным и остановить войну. Я на 100% уверен в том, что Россия не хочет вторгаться в Европу. Я поверил Путину на слово. Стив Уиткофф ведет тайные переговоры с кремлевскими, чем вызывает раздражение в Украине. Путин рассказал мне историю о том, как, когда в президента стреляли, он пошел в местную церковь, встретился со священником и помолился за президента. Его критикуют не только соратники в США, но и российские чиновники за его неопытность и самостоятельный стиль работы, что затрудняет дипломатические усилия. Мой девиз – нанимай лучших и не доверяй им ни в чем. История о миллиардере, который внезапно решил переписать геополитику. И о том, что может случиться, когда мир доверяют человеку, который не готов брать в команду экспертов. Кто он? Человек, который сегодня продвигает мирный план для Украины, и почему его называют тенью Дональда Трампа? Что ты можешь сделать за деньги? Я могу сделать все. Его имя Стив Уиткофф, нью-йоркский миллиардер, друг и давний соратник нынешнего президента США. Человек, который когда-то купил будущему лидеру огромной страны обычный сэндвич, а спустя годы стал одним из тех, кто имеет доступ к кабинетам власти Вашингтона. По одной из распространенных версий, корни Уиткоффа могут уходить в Российскую империю. Журналисты связывают его фамилию с волной миграции конца XIX века, учитывая еврейское происхождение. Его дедушка и бабушка по отцовской линии эмигрировали из царской России в США. Тогда миллионы евреев бежали от погромов, экономических ограничений и политических преследований. Витьковы стали Уиткоффами. Получив юридическое образование, молодой Стив в 80-е годы начал работать в фирме, занимающейся недвижимостью. Одним из клиентов компании оказался молодой девелопер Дональд Трамп. Начало их дружбе положил сэндвич. Уиткофф работал над сделкой с участием Трампа, и один раз он оказался в нужном месте в нужное время – в закусочной, где он встретил Трампа, который забыл наличные. Я заказал ему сэндвич с ветчиной и швейцарским сыром. Стив эту встречу не забыл. Не каждый день ты покупаешь сэндвичи миллионерам. Трамп тоже не забыл бутербродный инцидент. Они, несмотря на 10-летнюю разницу в возрасте, быстро подружились. Знакомство переросло в семейную дружбу, общие игры в гольф и деловые связи. Со временем Уиткофф превратился из юриста в крупного девелопера Нью-Йорка. Строил, покупал, расширял активы от Манхэттена до Флориды. Его компания стала заметным игроком на рынке недвижимости, а он сам – влиятельной фигурой, где пересекаются большие деньги и большая политика. Свое состояние Уиткофф сколотил благодаря тесным связям с постсоветским криминальным миром. В 1990-х годах элитная недвижимость Манхэттена стала главным местом отмывания денег для российских преступных сетей, которые сбежали от распада СССР. ФБР дало показания Конгрессу об этой эпохе, это не было тайной. И именно тогда к власти пришли Уиткофф и Трамп. Это большие деньги и большое доверие, юноша. Сегодня его называют теневым переговорщиком, спецпосланником Трампа и даже человеком, продвигающим план, выгодный Кремлю. Я настаиваю! Достаточно наслушались, прихвостень правления. Да, мне нравится наше правление. Во время первого президентского срока Трампа Стив Уиткофф оставался скорее скрытым игроком. По поручению Белого дома он занимался вопросами поддержки бизнеса в условиях пандемии COVID-19, но не входил в число ключевых политических фигур. Мы живем в мире, где люди уверены, что хорошему человеку нечего делать в политике.
Его влияние начало стремительно расти позже, когда Трамп лишился должности и мог загреметь за решетку. На фоне того, как многие давние союзники стали держаться от него подальше, Уиткоф был более хитер и поэтому еще больше сблизился с Дональдом. Трамп считал его одним из самых надежных людей в окружении. Он делегировал полномочия лучше, чем кто-либо другой. Он дает нам много полномочий. С началом новой президентской гонки 2024-го Уиткоф превратился в одного из главных спонсоров кампании. Я очень хорошо знаю этого человека. Президент Трамп – самый добрый и сострадательный человек, которого я когда-либо встречал в своей жизни. До возвращения Трампа в Белый дом имя Уиткофа почти не было известно за пределами США. Он оставался миллиардером-девелопером из Нью-Йорка. Однако их личная дружба с Трампом крепла, а их семьи тесно общались. В семье Уиткофа позже родился внук, которого назвали Доном в честь президента США. В тот самый роковой сентябрьский день, когда у резиденции Мар-а-Лаго произошла попытка покушения на Трампа, рядом с ним на гольф-поле был именно Уиткоф. Когда Трамп вновь занял овальный кабинет, внешняя политика Вашингтона изменилась стремительно и резко. И на этом фоне роль Уиткофа внезапно выросла до масштабов, которых никто не ожидал. Я отказался от бизнеса. Я не получаю зарплату и оплачиваю все свои расходы сам. К весне 25-го человек, никогда до того не работавший в международных отношениях, стал одним из ключевых переговорщиков администрации. Я люблю говорить, что наши должности должны быть министр по недопониманию и секретарь по устранению недопонимания, потому что именно этим мы и занимались на международной арене. Ему поручили одновременно 3 наиболее напряженных направления – Россию и Украину, Ближний Восток и Иран, тем самым превратив бизнесмена в одну из центральных фигур американской внешней политики. Знаете, мы пытались построить доверие между людьми, которые не доверяли друг другу из-за десятилетий недоверия. И это нелегко исправить. В январе 25-го Уиткоф сыграл ключевую роль в переговорах по прекращению огня между Израилем и Хамас и, видимо, поверил в себя. У нас есть люди, которые все знают о Ближнем Востоке, но не умеют говорить. Он отличный переговорщик. И, судя по всему, в него поверил и Трамп, поэтому доверил мириться с Москвой именно Стиву Уиткофу. Это участие в перемирии стало неожиданностью даже для тех, кто внимательно отслеживал первые шаги новой администрации США. Кит Келлог, генерал с большим опытом и долгое время считавшийся главным по Украине и России в команде Трампа, был сдвинут с поста, потому что считал Россию агрессором. Что не скажешь о друге Трампа, Стиве. Я занимаюсь бизнесом по урегулированию сделок. Вот почему я здесь. Мы продолжаем стучаться в двери и предлагать идеи. Даже в 2018 году Уиткоф критиковал западные экономические санкции против Кремля, введенные после незаконной аннексии Крыма Путиным. Насколько я могу судить, Уиткоф ничего не знает о России, ничего не знает об Украине, ничего об их истории, ничего о вооруженных конфликтах, ничего о том, как вести переговоры о приемлемом прекращении огня, и в нескольких встречах с Путиным он проявил себя как человек, крайне подверженный манипуляциям. Ожидаемо, что переговорщик Трампа появляется в эфире у Такера Карлсона. Мне говорили, будь осторожен, ведь Путин бывший сотрудник КГБ. Первое заявление спецпосланника о том, что ключевым вопросом конфликта является судьба русскоязычных жителей, которые будто бы проголосовали на референдумах за присоединение к России, прозвучало как калька из кремлевских методичек. Эти территории русскоязычные, и там проводились референдумы, где большинство людей высказались за то, чтобы быть под властью России. По моему мнению, именно это ключевой момент в конфликте. Это первое, что нужно урегулировать. Услышать подобную формулировку не от Лаврова, а от американского чиновника стало сюрпризом даже для тех, кого давно ничем не удивить. Но куда громче прозвенела другая часть интервью. Уиткоф едва смог вспомнить названия оккупированных украинских регионов, а затем без тени сомнения согласился с ошибочным утверждением Карлсона, будто все эти территории Украине передал Хрущев. Донбасс, Крым. Вы знаете названия? Ну да. Луганск и еще 2. Хрущев как бы просто сделал их частью Украины. Верно.
Зазвучали прямые призывы немедленно отстранить Уиткофа от переговоров. Пришлось отдуваться за слова Уиткофа вице-президенту США Джей Ди Венсу. Критики просто завидуют его успехам, а дипломатия в конечном счете сводится к простому правилу: не будьте идиотом. Это заявление Венса стало отличной иллюстрацией того, как меняются представления Вашингтона о внешней политике после возвращения Трампа в Белый дом. Если раньше дипломатов искали среди специалистов, то теперь это люди, которые способны купить Трампу сэндвич, сыграть с ним в гольф и без запинки повторить нужные слова в эфире. Он мне понравился. Мне показалось, что он был со мной откровенен. Я не считаю Путина плохим парнем. Это сложная ситуация. Это война и все, что к ней привело. С того времени частный борт Уиткофа не раз приземлялся в московских аэропортах. Это было сигналом того, что привычные дипломатические маршруты снова перестраиваются. Российская пропаганда ликовала из-за чебурека, который съел Уитков в Москве. Российские СМИ решили сделать из этого победу России и сразу опубликовали фото заказа спецпосланника Трампа. Нашли тот самый чебурек, ну как тот самый? Мы нашли, предположительно, тот самый ресторан в Зарядье, где как раз-таки Уитков и завтракал. К нам в студию привезли тот самый чебурек. Уиткофа действительно стоит воспринимать не как дипломата, а как истинного посланника Трампа. Они работают не через аппарат национальной безопасности, не через профессионалов. Фактически ведется челночная дипломатия в одиночку. Без команды, без экспертов, без тех, кто хотя бы сверял бы его карты перед следующей встречей в Кремле. Создается впечатление, что в переговоры с Москвой он входит почти вслепую, но с огромным желанием понравиться. В России есть джентльмен по имени Кирилл. Он много сделал для возобновления диалога Москвы и Вашингтона. Он стал важным проводником, соединившим две стороны. На фоне продолжающейся войны он называл Путина великим лидером, очень умным человеком и политиком, который стремится к прочному миру. Путин заказал прекрасный портрет Трампа у модного российского художника и попросил передать его президенту. Это был такой трогательный момент. Уитков без тени сомнений транслирует кремлевские тезисы. Уитков, похоже, не разбирается в деталях и часто действует на ходу. Москва с удовольствием использует такую модель общения. Надо дать следователю в лапу. Ты с ума сошла, в лапу, сумасшедшая. Надо дать много, тогда он возьмет. Но затем произошел скандал, который стал точкой невозврата. Bloomberg публикует расшифровки двух телефонных разговоров между помощниками Путина и Стивом Уиткофом. Разговоры касались условий прекращения войны. Теперь по существу. То, что советник Трампа рассказывает советникам Путина, как правильно манипулировать Трампом, в наших краях называется словом «госизмена». Просто хочу напомнить, что в России США официально называется недружественной страной и вероятным противником. И вот этим людям, вероятным противникам, ассистирует посланник Трампа Уитков. В чьих интересах работает этот человек? По идее, этим вопросом должен задаваться вовсе не я, а президент США Дональд Трамп, а лучше сразу ЦРУ. Вы должны убедить их в этом. Это очень стандартная форма переговоров. Я не слышал именно этого аудио, но это обычная переговорная практика. И представляю, что он говорит то же самое Украине, потому что каждая сторона должна идти на уступки. Тон этих бесед поражает. Уитков общается с кремлевскими собеседниками по-дружески и даже дает советы. Уотергейт и рядом не стоял. Спецпосланник Трампа Уитков советовал помощнику Путина Ушакову, как лучше продавливать интересы Кремля перед Трампом. Это стало известно из сливов телефонных разговоров, которые опубликовал Bloomberg. Но это лишь часть беды. Из тех же сливов мы узнали, что так называемый план Трампа из 28 пунктов никакой вовсе не план и никакого не Трампа, а буквально поделка Путина и его помощников. Эта вот встреча, вот ее атмосфера вообще, вот какая была, тональность разговора? Тональность, я бы сказал, не побоюсь этого слова, конструктивно-дружеская. Путин хорошо знает Уитков, он с ним встречался уже. Дмитриев назвал расшифровки телефонных разговоров фейком, но Ушаков отрицать не стал. С вами он, с любым человеком могу по телефону поговорить, так и с Дмитрием могу. Имеет что-то общего? Почему это интересует мой разговор с Дмитриевым?
российский представитель. В Киеве и на Западе публикация вызвала шок. Скандалили не только из-за содержания, но и из-за манеры, в которой спецпосланник президента США обсуждал судьбу европейской безопасности с представителями Кремля. Подобное представление о том, что мы все должны быть как Уинстон Черчилль, что русские пойдут маршем по Европе, да и я считаю абсурдным. Несмотря на это, Уитков продолжает встречи с московскими товарищами и уже через пару недель прилетает в Москву, прогуливается по улицам и ест в роскошных ресторанах с путинскими марионетками. Кто не хочет жить в мире, где Россия и Соединенные Штаты вместе делают добрые дела? Правда, переговорщик и голубь мира из него никакущий. Ни августовский саммит на Аляске между Трампом и Путиным, ни 6 визитов в Кремль не привели к смягчению позиции Кремля или его воинственной риторики.